Эта остильба называется Vision Inferno. Как и все остильбы из серии Vision, она очень-очень пушистенькая такая. Очень приятная. Кроме того, что она такая замечательная пушистая, у нее очень приятный светлый цвет. Это светло-розовый теплый оттенок. Цветет она в средние сроки цветения. Если ее хорошенько поливать и выращивать в полутени, то цветение ее более длительное. Если сажать на более солнечное место и меньше поливать, то, конечно же, она отцветет быстрее. Очень мне нравится. Высота у нее где-то 60-70 сантиметров. Подходит для срезки, поскольку у нее хорошие, крепкие, высокие цветоносы.